Водичка, вода. Google, Як фільтрувати воду? Скажи, як фільтрувати воду. С этого ручейка я воду не пил бы, потому что неизвестно, где он протекает, и чистая ли в нем вода, и безопасная. Поэтому лучше всего ее взять, профильтровать. Фильтрация, она очищает воду от механических примесей. А после этого было бы неплохо еще и прокипятить. Самый простой фильтр мы с вами можем сделать из бутылки. Каким образом? Обрезаем дно. И саму вот эту бутылку можем использовать как форму для нашего фильтра. Если у нас есть вата или ватные там полные, мы тоже можем использовать и их. В самом низу, вот здесь, вот здесь у нас должен стоять, как бы фильтр тонкой очистки. Фильтром тонкой очистки это может быть вот этот наш платочек. Вот мы его складываем в несколько слоев и запихиваем вот туда как можно ниже и дальше заполняем вот это наш фильтр тонкой очистки Тут, туда же мы можем использовать вот и э, салфетки как очистительный элемент для этого мы с вами возьмем золу. Самая обыкновенная зола из костра. Вот мы ее набрали. Набрали в пакетик. И сейчас, вот видите, можно взять активированный уголь. И засыпаем. Очень хорошо использовать было бы, если есть, это мох, либо корень или листья аира. Аир он вообще обладает антибактерицидными свойствами. Дальше мы опять можем положить либо салфетку, либо взять несколько слоев вот бумагу туалетную сделать еще одну такую вот как прокладочку а дальше мы используем с вами вот, к примеру песочек он вот, который вот здесь вот есть но ну, здесь не сильно мелкий песок он с такими камушками если у нас есть возможность, неплохо было бы его промыть в проточной водички. Вот наш фильтр с вами готов. И теперь мы берем вот эту часть, с которой берем другую бутылку будем набирать уже чистую воду и наполняем. Вначале немножко нужно будет подождать, потому что та вода первая, которая будет бежать, она будет бежать. Вначале не очень чистая. Вот видите, набирается водичка. Даже мы можем с вами сделать вот такой как бы эксперимент. Да. Вот такая, видите, грязная вода, да? Вот мы ее туда наливаем. И что мы получаем в итоге? Чем медленнее, медленнее капает вода, тем чище она будет вода уже чистенькая. Ребят, а почему подростки начинают употреблять нецензурные слова? Ну, я не знаю, там, чтобы справить впечатление, как будто ты крутой, ты можешь себе позволить делать плохие вещи. Ну, это же безглуздо. Я с вами согласна. А, вообще, масса сам по себе – это желание показать, что ты готов переступить какие-то границы есть дозволенное табу. И все люди, которые активно употребляют в эти нецензурные слова, они точно знают, что они делают плохо, точно знают, что они нарушают границы. Это как-то помогает им выразить и поддерживать себя? С одной, в стороны, месте. с одной стороны, да. Подростки начинают говорить, употреблять такие слова, потому что они, с одной стороны, хотят показать, что они стали взрослыми. То есть можно позволить себе то, что нельзя было делать вчера. С другой стороны, так делают все. Они повторяют это за окружающими, своими сверстниками, а иногда даже за взрослыми. И еще одна причина, по которой начинают такие слова употреблять, это пытаются спрятать свою неуверенность. То есть подвышивают свою самоутинку. Да, им так кажется, что они повышают свою самооценку, хотя на самом деле происходит наоборот. На то, что некоторых людей дартуют мотики, это одно, а вот если бы это им как-то еще шкодило, то все меньше. Например, как курение. То меньше, возможно, такие слова. Совершенно верно. Эти слова не проходят бесследно и для говорящего. Ну, во-первых, самое страшное, что может быть, это может идти в привычку. Если по, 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 на первых порах эти слова потребляют только фрукты друзей, потом это можно сказать и фрукты тех людей, которые вам и дороги, например, папе, маме или брату или сестре. Второй момент, что эти слова не проходят, почему они не проходят бесследно? Все, что мы говорим, и все, что мы слышим, записывается у нас на подсознание. И мы начинаем потом не только это говорить, но даже так думать. А это тоже плохо влияет на нас. Представляете, вы повырастаете, у вас появятся ваши дети, вы будете их воспитывать, употребляя такие слова. Я думаю, вам этого не хотелось, правда? И последний момент. В Библии есть такие слова, которые записаны значительно -за не так. Никакое гнилое слово пусть не исходит из уст ваших. Вы можете представить, как пахнут и выглядят гнилые овощи или фрукты. А если эти слова выходят из ваших уст, значит это есть и у вас. не хотілося б мені спілкуватися з такою людиною. Ну, а якщо, наприклад, людину аж переповнюють через край негативні емоції, як її виразити от по-іншому? Отвечу вас на вопрос. А відкуди взагалі визникла така мисля, що якщо ви розлились або розстроєні, обов'язково потрібно ругатися? Ви ніколи не є... задумувалися? Це вже стереотип. Цьому нас навчили ну, телевізор і окружаюче нас суспільство, яке поступає саме так. Почему бы не сделать что-нибудь другое столь же бессмысленное? Ну, например, попрыгать на одной ноге или постучать себя по лбу. Або сказать, еще твоя бабка в лобик поцеловала. Отлично.